Так, второй день. Я почти только проснулась. Вот мы оделись, пошли на завтрак все. Ты проснулась, а я уже зубы просто почистила. Я из ванны. И вот Сарлуса. Итак, у нас, короче, сейчас будет завтрак. Ну как, он уже начался часа 2 назад. Да. И через 40 минут он, короче, закончится. Мы, короче, пошли узнавать насчет бассейна. Потому что мы не знаем, где он. Мы пойдем сначала от горки съедем, а потом пойдем спрашивать про бассейн. Раз, я боюсь, два. Я не буду лежа. О, Господи. Я чуть не свалилась, я без телефона съеду. Раз, два, три! Так, у нас нам дали чипсы. Мы пошли в бассейн. Спустились в кувшинки. Мы пришли в бассейн, и мы развлекаемся мыльными пузырями. Покажи Сасань. Какая? Он ледяной, мама. Совсем? Да только хорошо. Сколько видео? Дай, ты куда? Ну чего, Полина? Не знаю, он холодный. Боишься плавательных комаров? Мне тоже не Дай, давай, я на тебя, давай, я тебя записываю, Таюш, давай. Ну что, пока, ребят. Пока, ребятиски. Ну что, я поехала, ребят. Ай, больно. Я уже поднимаюсь. Господи. Фу, как грязно. Вон. Смотрите, какая у меня болячая. Как болит. Спасибо, навернулась. Давай, дай. Давай. Тапочки, тапочки. Тапцульки. Что со мной? Этот. Ой. У меня, короче, болит голова, мы пошли гулять. Я взяла свое пиво. Ты чей Он- сок? Она взяла туда яблочный сок, стояла коробка, она взяла коробку и вылила почти весь сок себе в бутылку. Ну там была-то капля. Вот народу там вроде почти никого нету, там 2 или 3 человека на морячке катаются и все. Это плюс. Банкетом все устроили. Привет! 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 Ну, какой холёсий. Ты такой холёсий.
Иди тоже. Мы пошли гулять. Да, я в штанах, а я, как всегда, в шортах. Но мы сейчас просто прогуляемся по территории и пойдем обратно. Ну, тут светло еще. Может быть, пойдем сейчас на батут. Мы уже давным-давно погуляли. Ну, как давным-давно, минут 15 назад. Валяемся у меня на кровати. Да, играет в планшет, а я сейчас монтирую вот это видео.